Воплощаем в жизнь мечту очередного клиента и, конечно же, находимся на объекте. Сегодня у нас монтаж камина из мрамора с подсветкой. Подсветка у нас модульная, это нижняя ее часть. Здесь располагается камень. Стоять все будет вот на этой части и держаться на триплексе. Поэтому здесь устанавливается, скажем так, силовая часть из потолка. Проверяем уголок на прочность. Теперь получается, когда у нас стоит верхняя деталь, ей будет надо несколько дней для того, чтобы просох клей. Пока у нас, видите, есть как временные упоры, так и постоянные.